Коллектив здесь очень хороший, встретили нас хорошо, сразу рассказали все положительные стороны стажировки в войсках. И так, как говорится, хлебом, солью встретили и помогают нам во всем, когда подходим, спрашиваем что-то, интересуемся. Вертолет К-52 способен выполнять много сложных фигур, сложного пилотажа, как форсированный разворот, разворот на горке, боевой разворот. А также для чего это вообще нужно? Для уничтожения сил противника, внезапное уничтожение сил противника. Воронка должна, да, чтобы определить цель, выбрать какое оружие. То есть это есть и бронетехника, либо это живая сила. Воронка предназначена для этого, чтобы определить, какая цель и какой совершить маневр на вертолете К-52.